Well, I want to thank you again, for the opportunity of being with you tonight. Хочу еще раз поблагодарить вас за возможность быть сегодня здесь. And it is a great privilege for me. Для меня это большая честь. Tonight we're going to look at these two subjects that Brother Dennis just talked about. Мы будем говорить сегодня о тех двух темах, о которых сейчас говорил брат Даниил. And let me start by just apologizing. There was a little communication issue before the conference, and so the order was a little bit different. Во-первых, хочу извиниться, у нас произошла небольшая ошибка, и порядок сессии немножко другой будет. But I would suggest that I can answer a question about the ancient Near Eastern documents and the Bible at the end as one of the questions, if that's okay. Но если у вас есть какие-то вопросы о Ближнем Востоке, о культуре и науке, литературе Ближнего Востока, задавайте. После сессии я отвечу на них. Because the confusion about that issue is quite easy to answer. Потому что вопросы на эти темы довольно легко ответить. So this evening I want to talk about where did the so-called races come from. Сегодня мы поговорим о том, откуда взялись так называемые расы. And we look around the world and we call people from different people groups, we call them different races. Мы смотрим на окружающий мир, и мы называем разные группы людей в разных частях мира разными расами людей. There are different nations all over the world. Есть разные страны в этом мире. There are different languages. Есть разные языки. And people look different from each other. И люди выглядят по-разному. And God is interested in all of those people. И Богу интересны все эти люди. In fact, from the beginning of scriptures, Мы читаем в самом начале Библии, as soon as the scriptures start talking about different family groups and nations, когда в Библии начинает идти речь о разных народностях и разных языках. we hear this promise to Abraham. В Библии говорится Аврааму: «Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». Now, if you understand the line of the redemptive thread in the biblical text, Если вы обратите внимание на то, как история спасения человечества раскрывается через всю Библию, we understand that this is a promise that is made full in the Lord Jesus Christ. мы понимаем, что это обещание Бог исполняет в Иисусе Христе. In Jesus, all of the nations are blessed, В Иисусе Христе все народы благословлены. because salvation has come through the Jewish line to Jesus Christ, who gives salvation to all nations. Потому что спасение произошло через одного еврея, через Иисуса Христа, и Он даровал это спасение всем народам. So no matter what national identity we have, Поэтому неважно, какой мы народности, we can all find salvation in the Lord Jesus Christ каждый из нас может найти спасение в Иисусе Христе, if we have faith in Him. если мы будем верить в Него. That's why Jesus says to His disciples this. Поэтому Иисус своим ученикам говорит следующее: «Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа». In blessing the nations, the disciples are to go out into every nation and make disciples. Благословляя разные народы, ученики идут к этим народам и делают из них учеников. So God is concerned for the nations. Бог серьезно озабочен о благополучии, о будущем народов. And we have lots of different people all around the world. И по всему миру мы видим много разнообразных людей. As I said, many people call these races. Как я уже сказал, сегодня принято называть это расами. And in fact, in many scientific textbooks, they will put them into 5 categories of races. В некоторых учебниках вы можете встретить, что расы делятся на 5 категорий. So the question today is, where did all the so-called races come from? Поэтому наш сегодняшний вопрос: откуда взялись все эти так называемые расы людей? Now, as we have been considering these issues, Когда мы смотрели на эти проблемы, and as you were reminded about last night, и если вы вспомните о том, о чем я говорил вчера, that there is the Christian biblical worldview and there is the secular or naturalist worldview. есть мировоззрение библейское или христианское, есть мировоззрение атеистическое. And once again tonight we are asking a question about the past, И мы сегодня снова задаем вопрос о том, что было в прошлом. just like we were when we were asking how were the rocks formed and the fossils formed.
Точно так же, как мы вчера задавали вопрос о том, как сформировались скалы. None of us here today were there to see it. Никто из нас не был тогда, когда это происходило. None of us here today were around to see the origin of the different so-called races in the world. Никто из нас не жил, когда произошло появление всех так называемых рас в окружающем мире. It happened in the past, Произошло это в прошлом, and we can't repeat the past. а прошлое воспроизвести нельзя. There are two ideas around this. Есть две идеи, связанные с этой проблемой. The worldview of the past that determines how we look at this issue. И наше мировоззрение определяет, как мы относимся к этому вопросу. One is that human beings evolved from ape-like creatures. Из одной предпосылки делается вывод, что люди произошли от обезьяноподобных существ. And that there were different stages of that evolution. И что эта эволюция проходила через разные этапы. Or there's the biblical view. И есть библейское мировоззрение. And in the biblical view, we have Adam and Eve created in the image of God. Согласно библейскому мировоззрению, Адам и Ева созданы по образу и подобию Божьему. They have sons and daughters. Они рожают дочерей и сыновей. Eventually you end up with Noah and his sons and daughters. В итоге мы приходим к Ною и его семье. And you have all of the people at the Tower of Babel. И, наконец, мы находим все народы у Вавилонской башни. And so the biblical view is that is the history that leads up to understanding how we get different people groups. И согласно библейскому мировоззрению, это та история, которая помогает нам понять, откуда взялись разные народности. But this might bring out one question that many of you have on your mind. Но это приводит нас к вопросу, о котором вы, скорее всего, задумываетесь. How is it possible that we even get all of these people in the nations, Откуда взялись все эти разнообразные люди? the population of all of the earth, Население всей Земли from just two original people? от всего двоих людей. How is that possible? Насколько возможно ли это вообще? Some people ask this question a different way, Некоторые люди задают вопрос немного иначе. and you might be asking this question yourself. И, возможно, вы сейчас задаете себе этот вопрос. It goes something like this. Может быть, вы так формулируете его. Where did Cain get his wife? Откуда взялась жена Каина? Who have wondered about that question? Кто задавал себе этот вопрос? Okay, there's quite a few of you. Ну, много народу тут. That's a great question to ask. Это отличный вопрос. Adam and Eve, they had sons. Cain was one of them. У Адама и Евы были сыновья, Каин был одним из сыновей. And if we have all of these people in the world, where did he get his wife? И если у нас такое разнообразие людей в этом мире, то откуда Каин взял себе жену? Do you know what you're really asking when you ask that question? Знаете, какой на самом деле вопрос скрывается за этим вопросом? You're asking, can you marry your relative? Можно ли жениться или выходить замуж за родственников? Now, I'll give you maybe 4 possibilities. Я 4 возможных ответа дам вам. Yes, no, probably, or only after counseling. Да, нет, может быть, и только после душевоспитания. Okay, so let's think a little bit more about this. Это шутка небольшая. All right. Firstly, it's important to understand that the Bible does first Adam is Adam. Первый человек, Адам, стал душою живущую, а последний Адам есть дух животворящий. Иисус – последний Адам. Jesus came in the line of the first Adam. Иисус пришел, произойдя от первого Адама. This means Jesus came as a human being, Это значит, что Иисус был человеком. related to Adam. И Он был родственником Адама. Then we have in Genesis verses 3:20 that Eve is the mother of all living. Также мы читаем в Бытии 3 глава 20 стих, что Ева стала матерью всех живущих. She is the original woman. Она первая женщина. The biblical context is that these are two historically real people who are the original people that God created in this world. Согласно Библии, эти двое людей, реально существовавшие личности, которые Бог создал вместе с этим миром. Paul talks to the Greeks in Athens, and he tells them that all of mankind is from one blood. Когда Павел обращается к грекам в Афинах, он говорит, что все человечество произошло от одной крови. And so
we see that the biblical consistency in the Old and the New Testament Мы видим, что здесь, в Ветхом Завете и в Новом Завете, есть соответствие. is that there were two original people by which all of mankind comes from. И там говорится, что все человечество произошло от двоих людей. And then we read in Genesis chapter 5 this. Потом мы читаем в Бытии, в 5 главе книги Бытия, следующее. «Дней Адама по рождении им Сифа было 800 лет, и родил он сынов и дочерей». Other sons and daughters. Другие сыновья и дочери. So who did Cain have to pick from for his wife? Поэтому откуда Каин взял свою жену? I can see you cringing right now. Я вижу, что многие из вас уже морщатся. Yeah, his sister. Да, сестру свою. And I have sisters, У меня тоже есть сестры, and I am not about to marry them. и я никогда в жизни не стал бы жениться на них. So why is that a problem for us? Почему для нас это такая проблема? And I'm agreeing with you, it should be a problem. И я согласен с вами, это действительно проблема. Well, actually, let's think about it a little bit more. Давайте подумаем об этом немножко. After Adam, После того, как появился Адам, about 2,500 years later, Moses comes on the scene. примерно 2000 лет после того появляется Моисей. And God gives Moses the law, doesn't he, in the wilderness? И в пустыне Бог дает Моисею закон. And here is what one of the laws says. И вот что говорится в этом законе. «Никто, никакой родственницы по плоти не должен приближаться с тем, чтобы открыть наготу. Я Господь». This is the first time in the biblical text we hear a commandment not to marry, have relations with your nearest relatives. Это первый раз, когда мы встречаем в Библии, что Бог дает повеление не вступать в брак с вашими близкими родственниками. So we might ask the question, why 2,500 years later? Поэтому мы можем задать вопрос, зачем ждать 2500 лет? So let's talk a little bit about history. Давайте поговорим немного об истории, In biblical history, о библейской истории. we read in Genesis 3 Мы читаем о ней в Бытии 3 глава, that there was a major change in the world. что в мире произошло большое изменение. God had originally created his world and called it very good. Бог создал прекрасный, чудесный, идеальный мир и назвал его весьма хорошим. No death, suffering, disease, or bloodshed, or any of those things. Нету ни смерти, ни кровопролития, ни болезни, ничего. So I would say a perfect creation reflecting the holiness of God. Я называю это идеальным творением, которое отражает святость Бога. And then Adam and Eve sinned against God. They rebelled against his one law in the garden. После этого Адам и Ева совершают грех против Бога, они бунтуют против Него, нарушают тот закон, который Он дал им в саду. The Apostle Paul says in Romans 8, as a result of sin, the whole creation groans in pain. Апостол Павел пишет в послании к Римлянам 8 главе, что все творение сегодня стенает из-за греха. So prior to sin, you have a perfect world sustained by the all-powerful, perfect God. До грехопадения мы видим идеальное творение, которое поддерживает идеальный святой Бог. After sin, you have a fallen humanity and a groaning creation. И после грехопадения мы видим падших людей и стенающее творение. As a result of that, things called mutations start occurring. В результате этого начинает появляться то, что называется мутация. Imperfections from what was once perfections. То есть что-то несовершенное из того, что когда-то было совершенным. Now, mutations are known to be copying mistakes in our genetic code. Мутации – это ошибки в воспроизведении генетического кода от наших родителей. So we've had 6,000 years between us and Adam. То есть от Адама до нас прошло 6000 лет. We've had 6,000 years of an accumulation of copying mistakes in humanity. И все эти 6000 лет в людях набирались вот эти вот ошибки воспроизведения генетического кода. I'm sure I can see a few copying mistakes right now. Я уверен, что вижу здесь парочку ошибок генетических. I'm sure you can see a lot too. Ведь, я думаю, вы видите довольно много генетических ошибок и во мне. And you're not allowed to mention my wonderful hair. И я не разрешаю вам говорить о моих волосах. If somebody has the same copying mistakes as the person who they marry, Если кто-то вступает в брак с человеком, у которого те же самые ошибки в генетическом коде, there can be a clash that causes a problem.
то может произойти, могут появиться проблемы из-за этого. After many years of the accumulation of copying mistakes, После того, как многие-многие годы эти проблемы воспроизведения генетического кода накапливались, it's very likely that siblings have many of the same problems. очень большая вероятность того, что у сестер или у близких родственников проблемы одни и те же. So I believe Поэтому я верю, when we see Leviticus 18 and this law that God gave Moses, когда мы смотрим на закон, который Бог дал Моисею в Левите, 18 глава, I think God is being very gracious in saying, do not marry someone close to you in keeping away those copying mistakes. Бог на самом деле проявляет свою милость к нам. Он говорит, не вступайте в брак с близкими родственниками, чтобы не было вот этих вот ошибок. And from that time on, it's actually law И с этого момента это уже становится законом Божьим. and becomes a moral issue, doesn't it? И теперь, сегодня, это уже проблема моральная. And today we know that it's an immorality to marry a close relative. Сегодня мы согласны, что вступать в брак с близкими родственниками аморально. So I don't believe that there is a problem for any of us to see that Cain married his sister. Поэтому я думаю, что в том факте, что Каин женился на своей сестре, никаких проблем нету. In fact, you read Genesis chapter 20 and you read that Abraham, in fact, married his half-sister. Мы читаем в Бытии 20 главе, что Авраам женился на своей сводной сестре. The Bible identifies no problem with that. В Библии не говорится, что это была проблема. But after the time of the law, there's issues. Но после того, как был дан этот закон, это уже начинает быть проблемой. So I want to tell you this. Поэтому я хочу вам вот что сказать. If you don't marry your relative, Если вы не вступаете в брак с вашими близкими родственниками, that means you're not marrying a human being. это That means you are not marrying a human being. значит, что вы не вступаете в брак с человеческим существом. We are all related. Мы все являемся родственниками. We all go back to the original same set of parents. Мы все, потомки у нас, предки у нас общие для всех. So that accounts for all of humanity from two people. Это происходит из-за того, что все человечество произошло от двоих людей. But we want to answer, how did the so-called races come about? Но наш вопрос, откуда взялись так называемые расы? So to do that, I want to talk a little bit about genetics and the Bible. Чтобы ответить на этот вопрос, я немного посмотрю на вопросы генетики и то, как их освещает Библия. And genetics is a highly complex area. Генетика очень сложная наука. I've read the recent book that is about to be published by our PhD geneticist in Answers in Genesis. Я читал книгу, которую сейчас собирается публиковать наш специалист по генетике в нашем служении «Ответы бытия». It took me a long time to read it and understand it. Очень много времени мне заняло, чтобы прочесть ее и понять, что там написано. And not being a geneticist, there's no way I can recall all of it for you. И так как я не генетик, я не могу воспроизвести ее полностью для вас. But what I want to do tonight is give you a basic, a general overview of how genetics in the Bible complement. Но я хочу вам дать сегодня базовое представление о том, как генетика соотносится с Библией. And so our geneticist would say this is a very simple and general understanding. Поэтому с точки зрения нашего генетика, мое объяснение сейчас будет слишком упрощенным. And it's much more complex in reality to what I'm saying. И на самом деле реальное объяснение намного сложнее. But the general overview is correct. Но обзор, который я сейчас вам дам, он примерно правильный. So let's have a look at this subject. Давайте изучим эту тему. In Genesis, we read that we get all animals after their own kind. All biological organisms are created after their own kind. В Бытии мы читаем, что все животные, все организмы созданы по роду их. And we're going to start off this subject talking about animals rather than humans. И мы сейчас начнем с того, что мы будем говорить о животных, не о людях пока. Because that way I can give some basic concepts that we can then apply to what happens for humanity. Я смогу вывести немного основных принципов, несколько основных принципов, которые мы можем потом применить также и к людям. So the Bible says that each of the land animals, each of the birds, fish, plants created after
kind. В Библии говорится, что все животные, все рыбы, все растения созданы по роду их. Now, in the mid 1700s, a man by the name of Carl Linnaeus actually brought about more classifications. В середине XVIII века Карл Линней придумал такую классификацию. Maybe you've seen textbooks with these classifications in them. Возможно, вы в учебниках видели эту классификацию. So when the Bible is talking about each after their own kind, Когда в Библии говорится о том, что существа были созданы по роду их, it uses a Hebrew word, min. используется слово на иврите, которое звучит «мин». And biblical creationists believe that that word is probably somewhere in that family classification. И креационисты считают, что это примерно в этой классификации соответствует семейству. So, in other words, dogs, Иными словами, собаки dogs are a family group. собаки или собачьи — это семейство. But there are many different species of the dog family. Но внутри этого семейства есть много разных видов собак, собачьих. And in fact, there's around about 34 different species of dogs. И на самом деле больше 34 видов собачьих или псовых существует сегодня. Do you know the difference between a species and a breed? Понимаете ли вы разницу между видом и породой? Breeds are when humans intervene, human interventions to bring about certain breeds of dogs. Порода возникает в результате того, что люди скрещиванием производят определенные виды собак. And species have come about naturally by natural selection. А виды появляются в результате естественного отбора. So 34 different species of dogs. То есть 34 разных вида собак And even more breeds. и намного больше пород. So when God says two of each kind, Поэтому, когда Господь говорит двое по роду их, I believe he's talking about something like the dog kind. я думаю, что Он говорит о псовых. Not all the different species of dogs. То есть не о разных видах псовых или собачьих. Probably the original kind was a dog with great amounts of genetic variability, rich genetic variability within it. И предполагаем, что первая собака, первый прародитель всех видов собак имел богатый генетический фонд. And that's something that creationists and actually many evolutionists agree about. И на самом деле тут креационисты и многие эволюционисты согласны. For instance, look at this statement, and it's not by a creationist. Например, посмотрите на это заявление от атеиста. Исходя из генетических, морфологических, поведенческих параметров, становится очевидным, что домашняя собака произошла от волка. So they would believe that the wolf is a genetically superior dog. То есть они верят, что волк — это более генетически совершенная собака. With a great variety of information to give us all of the speciation that we have today. С большим разнообразным генетическим фондом, в результате которого мы можем получить разные виды, которые мы имеем сегодня. And that's due to natural selection. That's something that we can observe and something that we agree about. И это называется естественный отбор. Это что мы наблюдаем сегодня в окружающем мире, и мы согласны. So none of us are going to have any problem with the term or the idea of natural selection. Поэтому ни с термином естественный отбор, ни с самой идеей у нас проблем никаких нету. But natural selection is not evolution. Но естественный отбор не то же самое, что эволюция. We're all going to have no problem with looking at variation within a kind. У нас нету никаких проблем с тем, что внутри вида мы наблюдаем естественный отбор. What we're going to disagree about is a kind evolving into another family group, another kind of creature. Что мы не согласны с атеистами, что они заявляют, что один вид может измениться, превратиться в другой вид, другое существо. And that information is key to understanding the concept. И это очень важно понимать, чтобы дальше продолжать размышлять. See, from a dog with rich genetic variability, То есть от собаки или собачьего существа с большим, богатым генетическим фондом we can end up with all sorts of variations.
мы получаем множество различных вариаций генетического кода. through varying isolation and separation of genetic information. Происходит это в результате разделения и изоляции генетического кода. We end up with different types of dogs. Получаем разные виды собак. Not only different species of dogs, Не только разные виды в плане видов собак, but humans then look at the information within the dog pool and create their own. но также и люди, они смотрят на ту генетическую информацию, которая есть в собачьих, и производят новые породы. From information that's already there. Из той генетической информации, которая уже там заложена. And we ended up doing some really silly things, И в итоге мы можем получить довольно странные результаты. like this. Например, вот такие. So from this, В результате из этого, rich genetic variability, от богатого генетического фонда, after many years losing all sorts of information out of the genome, в результате многих лет, через много лет потери генетической информации, ending up with something like this, мы получаем что-то такое. or like this, Или вот такое. or like this, Или вот такое. and eventually getting to the very and ending up with something like this. И в самом конце вот этой генетической цепочки мы получаем вот это. This is my family dog. Это моя собака. It is the most genetically inferior dog on the planet. Это собака с самым бедным генетическим кодом на планете. Every time I see her name is Andy. Her name is what? Andy. Ее зовут Энди. And every time I see Andy, И каждый раз, когда я вижу Энди, I call it a degenerate mutant. я называю ее мутантом-дегенератом. But you know, when I'm sitting down, when I'm seated, Когда я сажусь, Andy loves to come and sit on my knee. Энди очень любит приходить и усаживаться ко мне на колени. She's not even smart enough to know when she's insulted. Она даже не знает, что я ее оскорбляю. So this is a genetic downward scale. Поэтому мы видим снижение, обеднения генетического кода. From great reserves of information to less information. От богатого, большого количества информации к уменьшенному количеству генетической информации. And then into almost no information. И, наконец, мы получаем практически никакое количество информации. So how does this happen? В результате чего это получается? Well, you start off with two dogs. Начинаете вы с двух собак. They fall get married, Они влюбляются и женятся. and they have, hey, if two dogs fall in love and get married and have offspring, what type of offspring are they going to have? Если две собаки влюбляются и женятся, и появляются другие животные, какие будут это животные? Dogs? Dogs. You guys are impressively intelligent. Умные вы ребята. Okay, so, and they get married and have dogs. Они тоже женятся, и тоже появляются еще собаки. And then it happens again, И снова это происходит. and eventually you end up with lots of dogs. И, наконец, мы получаем большое количество разных собак. Now, when you did some genetics in school, Если в школе вы изучали генетику, maybe you remember that you used capital and lowercase letters to represent dominant and recessive genes. вы, возможно, помните, что использовались прописные и заглавные буквы для обозначения рецессивных и доминантных генов. Is that how any of you did that? Вы помните такое, да? Yep, there's some nods. Yes, okay. Некоторые люди кивают, да, хорошо. All right. So let's pretend that we have two dogs. Давайте представим, что у нас есть две собаки. We have a combination of dominant recessive genes, У нас есть комбинация доминантных и рецессивных генов and that's in each of the dogs. в каждой из этих собак. Now, as they come together and breed, Когда они сходятся вместе и появляются щенки, you could have lots of different combinations of those dominant recessive genes, can't you? вы можете получить в результате множество разных комбинаций этих доминантных рецессивных генов. In the next generation, you could have an offspring with all dominant genes, В следующем поколении вы можете получить щенка со всеми доминантными генами,
or many other different combinations. или множество других разных комбинаций. Do you see the second line there with all recessive genes? Видите вот эту вторую строчку со всеми рецессивными генами? That represents Andy. Это моя собака Энди. Okay. So there's actually what I'm trying to convey, and it's fun, isn't it? What I'm trying to convey is that there is great variability within genetics. Я немного шутя хочу вам объяснить, что есть в генетике разнообразие большое. Let me convey it another way for you. Еще раз по-другому сформулирую. The number of atoms estimated to be in the known universe Примерно подсчитано, что в известной нам Вселенной количество атомов is about 10 to the power of 80. 10 в 80 степени. 10 with 80 zeros after it. 10 и потом 80 нулей. I don't know even how to say that number. Я даже не знаю, как правильно называется это число. Okay, but it's very big. Но очень большое число. Do you know the number of children any one couple in here would have to have before they could get perhaps 2 children with exactly the same genetic makeup? Знаете ли вы, сколько детей каждый из пар, которые здесь, возможно, есть, нужно завести, чтобы получить, наконец, абсолютно генетически идентичного ребенка? It's estimated to be somewhere about 10 to the power of 2017. Примерное число у нас 10 в 2017 степени. The genetic variability within us is absolutely huge. Генетическое разнообразие, которое мы несем внутри себя, невероятное. Okay, so we talked last night about a global catastrophic flood. Вчера мы говорили о всемирном потопе. And so we believe that, as the Bible wrote, God took 2 of every kind of land-dwelling, air-breathing animal and 7 of some onto the ark. И мы верим, как в Библии говорится, что Бог привел 2 и по 7 некоторых видов сухопутных существ, So that would include 2 dogs. в том числе 2 собаки. So again, we can come down to 2 dogs at the time after the flood. И в итоге после потопа мы имеем сразу 2 собаки. And probably something like a wolf with the great genetic variability within them. Предположительно, это было что-то вроде волка с очень большим богатым генетическим фондом. And again, they breed, Они производят щенят, and you have generations, и мы имеем несколько поколений, and you end up with lots of dogs. и в итоге получаем большое разнообразие собачьих или псовых. And the dogs then will spread out into different areas. Потом собаки мигрируют в другие регионы. This is where I want to start talking about natural selection, Теперь я буду говорить о естественном отборе. because it's when there is an isolation Когда происходит изоляция of the gene pools генетических фондов, that different environmental factors and other factors can bring about different genetic selections. то условия окружающей среды могут способствовать разным генетическим вариациям. And in fact, it can actually happen very quickly. И не просто могут, а на самом деле это довольно быстро происходит. Let me give an example here. Приведу пример. Let's say we have these 2 dogs, Допустим, есть у нас 2 собаки. and they have the genes for both short hair and long hair. В каждой из них есть по гену и для короткой шерсти, и для длинной шерсти. There's that information with both of those dogs. Есть генетическая информация в обеих собаках. So again, in the next generation, there could be different combinations. В следующем поколении мы имеем разные комбинации. You could get all short hair. Оба гена короткошерстных, You could get both short hair and long hair. смешение короткошерстного гена и длинношерстного Could be гена. something like perhaps the medium hair dogs. Допустим, получаем собаку со шерстью средней длины. Or you could have all long-haired genes. Или мы получаем собаку, в которой сочетаются 2 гена длинной шерсти. Let's take these combinations to a new location. Теперь давайте перенесем все эти комбинации на новое место. And we could maybe put them in either a hot or a cold environment. И мы помещаем их либо в холодную окружающую среду, либо в горячую окружающую среду. So let's take them to a cold environment. Давайте поместим их в холодную окружающую среду. So you have these dogs. Вы имеете этих собак. Anybody want to guess which one's going to survive? Угадайте, какая из них выживет. Long hair.
с длинной шерстью. right? Because the others are going to get very cold Потому что остальные сильно замерзнут and die. и умрут. And you're left with just long-haired genes. И вы имеете только гены, которые нужны для длинной шерсти. So we could ask, what is new about this? Поэтому у нас вопрос, что нового мы здесь видим? Does anybody see any new information? Видели ли мы здесь новую генетическую информацию? Because there's no new information here. Новой генетической информации нет. It's a new combination of already existing information. Это новая комбинация уже существующей генетической информации. It has resulted in less variability, not more variability. Вариативности, наоборот, становится меньше, а не больше. That's the opposite to evolution. Это противоположное тому, чему учит эволюция. You see, evolution requires more information. Согласно взгляду эволюционистов, вариативность растет с каждым поколением. Many evolutionists believe that dinosaurs once became birds. Некоторые эволюционисты считают, что какие-то динозавры стали птицами со временем. So they would require some sort of mechanism to get more information. Для этого им необходим был бы какой-то генетический механизм для того, чтобы получать больше генетической информации, For a different type of bone structure, чтобы получить новый скелет, for different skin other than reptilian skin, for feathers. чтобы кожа рептилий превратилась в перья, Actually, the amounts of change there are absolutely enormous. и количество изменений просто невероятное должно быть. That all requires new information in the genome that wasn't already there. Для этого нам нужна та информация, которая в геноме не была изначально. That's an addition of information. Дополнительная генетическая информация. Just for fun, Для забавы. let's take the dogs to a hot Давайте environment. теперь в жаркое поместим их And условия. I'm pretty sure you know which one's going to survive, Я уверен, что вы понимаете, какие из них выживут. right? Because the long hair and the medium hair are going to overheat Длинношерстные и среднешерстные перегреются and die. и умрут. Okay, you're going to be left И у вас останется в итоге with all short hair. только гены для короткой шерсти. That's not new information. Это не новая генетическая информация. That's a new combination of already existing information. Это новая комбинация уже существующей генетической информации. Less variability, not more information. Меньше вариативности, а не больше генетической информации. I want us to really see this, and I'm emphasizing this point, И я хочу, чтобы вы поняли, я подчеркнуть хочу еще раз эту идею, that natural selection is a downward scale. что естественный отбор – это снижение генетической вариативности, It is not an upward scale. не получение новой генетической информации. I'm going to repeat this, listen carefully. Еще раз повторю, There is no observable process by which we see information increasing in the genome. мы не наблюдаем процессов, в результате которых мы получаем новую генетическую информацию в ДНК. There's nothing observed Такого мы не наблюдаем в окружающем мире. for increasing information. Дополнительной информации не появляется. There's no observational science showing a mechanism for evolution. Никакая экспериментальная наука не нашла такого механизма, который подтверждал бы эволюцию. There is no observational process by which we see information increasing in the genome. Мы не наблюдаем такого процесса, который приводил бы к появлению новой информации в генетическом коде. Natural selection is a decrease in information and it is a downward scale. Естественный отбор приводит к уменьшению информации, пока вы не получите минимум информации. It is going the opposite direction for what evolution requires. Он идет в противоположном направлении от того, в котором должна была бы идти эволюция. Many evolutionists will tell us that natural selection is the mechanism for evolution. Многие эволюционисты говорят, что эволюция происходит в результате естественного отбора. When you understand natural selection, Но если вы понимаете, что такое естественный отбор, it is not an argument for evolution, то вы понимаете, что он не подтверждает эволюцию. it's an argument against evolution. Он опровергает идею эволюции. This is a really, really important issue. Это очень-очень важно понимать. So we could put dogs in different
situations and end up with different traits and characteristics. Можем помещать наших собак в разные условия и получать разные характеристики. Now, I just used a very simple explanation like hair. Я здесь выбрал довольно простое объяснение длину шерсти. But there are all sorts of variations and traits that come out with different environments and other factors. Но есть множество разных черт, которые мы можем получить в результате воздействия окружающей среды. Now, Darwin actually observed what we see as natural selection. На самом деле Дарвин увидел то, что мы сегодня называем естественным отбором. Now, there's one thing that we should all thank Charles Darwin for. Это то, за что мы должны благодарить Чарльза Дарвина. Is that he was a good observer. Он отлично наблюдал окружающий мир. He saw that animals change. Он видел, что животные меняются. Do animals change? Меняются ли животные? Yes. Да, меняются. We see it too. Мы постоянно это наблюдаем. We see different breeds from understanding how information in animals work. Мы видим появление разных пород из-за того, как мы скрещиваем разные породы собак. There have been some different species of animals that have occurred within our lifetimes, our grandparents' lifetimes. Даже за наше поколение, за предыдущие пару поколений, мы имеем появление новых видов животных. Darwin particularly looked at the finches at the Galapagos Islands. В частности, Дарвин смотрел на клювик у галапагосской птички. And he saw two groups of finches isolated from each other. И он видел, что у двух разных групп одной и той же птички разная форма клювика была. And they seemed to be isolated by food offerings. И разница была у двух групп в том, чем они питаются. Some finches with smaller beaks had a competitive advantage over the finches with bigger beaks in one area. В одном месте те птички, у которых был маленький клювик, могли лучше питаться, чем те, у которых клювик был слишком большой. And then it was opposite in the other area. А в других регионах наоборот. So he saw big beaks in one area and smaller beaks in another area. Поэтому он заметил, что у тех же самых птиц есть большой клюв в одном регионе и маленький клюв в другом. Did he see evolution or natural selection? Увидел ли он здесь эволюцию или естественный отбор? Natural selection. Естественный отбор. Actually, I want to do one thing here. Я на самом деле хотел бы сейчас следующее сделать. It's important that we do understand a definition again. Нам очень важно сейчас понимать термины, которыми мы оперируем. You see, evolution, actually, if we break it down to its most basic definition, Если мы постараемся дать базовое определение слову «эволюция», it really does just mean change. на самом деле все, что оно означает, это изменение. I could talk about the evolution of the computer, Я могу говорить об эволюции компьютеров, and that's a correct use of the term. и это было бы правильное применение этого термина. I'm not afraid of the word. Я не боюсь слова «эволюция». So when somebody talks to you about evolution, Поэтому, когда кто-то с вами говорит об эволюции, sometimes they use that term synonymously with natural selection. иногда этот термин применяется в том же значении, что и естественный отбор. Natural selection is change, Естественный отбор — это изменение, but it is not molecules to man evolution. но не то же самое, что эволюция от молекул к человеку. So if you're having those conversations, Если такой разговор у вас проходит, sometimes it's good to define that point иногда лучше определить с человеком четкие определения, so you can talk appropriately about the differences between natural selection and evolution. чтобы вы могли обсудить разницу между естественным отбором и эволюцией. Because we do see change within kinds. Потому что внутри видов мы видим изменения. And the top picture is dogs. Сверху здесь собаки. But we know that they're all dogs. Sorry? But we know that they're all dogs. They're all part of the one family. Они все относятся к собачьим. So the evolutionary picture that many of us have seen in textbooks and on the web and on television Поэтому следующую картинку мы видим в учебниках, где объясняется эволюция. is from a single-celled organism comes one big tree of life. От одноклеточного организма мы получаем большое дерево различных существ. And on that tree, those branches all represent increases of information. И каждая из веточек вот этого дерева означает увеличение, дополнение новой генетической информации. Something that nobody has ever observed.
что-то, чего мы никогда не наблюдали в этом мире. The biblical model Библейская же модель and what we actually see in the world и то, что мы на самом деле можем наблюдать в окружающем мире сегодня, is variation within kind. это вариативность внутри видов. And we do see that. И мы видим эту вариативность. What we observe actually confirms what we read in the history of God's Word. Что мы наблюдаем в окружающем мире сегодня, подтверждает, что мы читаем в Божьем Слове. That He created each kind after their own kind. Что Он всех животных создал по роду их. The blue line there is the flood. Здесь голубая линия – это потоп. And then you get more variation after the flood. И после потопа мы получаем еще больше вариативности. So one of those pictures shows that observational science confirms the history in the Bible, the other doesn't. Одна из этих картинок говорит о том, что то, что мы наблюдаем сегодня, подтверждает библейскую историю, другая говорит, что не подтверждает. What we do understand is in each kind, Что мы должны понимать, что это в каждом виде speciation is a decrease of information. естественный отбор и деление на подвиды – это уменьшение генетической информации. I don't want to labor the point, Я не хотел бы еще раз повторять одно и то же, but let's do it anyway. но давайте сделаем это. My daughter actually loves that dog. Дочь моя обожает эту собаку. I have no understanding why. Я понятия не имею, почему. Okay, so how did it happen that there was a spread of humanity that isolated gene pools in humanity? Откуда же мы имеем распространение человечества, что мы имеем разные генетические фонды внутри человечества? We have history that says God judged humanity Мы знаем, что в истории, в Библии записано, что Бог осудил человечество, when we wanted to build a great tower to our own human pride, когда мы хотели построить большую башню, чтобы заявить о нашей великой гордости человеческой. and we refused to spread out upon the world like God commanded us to do. И мы не собирались распространиться по всей земле, как Бог нам повелевал. So God confused languages, Поэтому Бог смешал языки. which is why I need a translator. Поэтому мне нужен переводчик сегодня. And people spread into their language groups, И люди разделились на свои языковые группы, isolated gene pools, изолированные генетические фонды. and different commonalities came out in different gene pools. И различные общие черты начали проявляться в различных генетических фондах. Now, Darwin wrote a book, Дарвин написал книгу. and you may know what that book was called, the original book. Вы, возможно, знаете название этой книги. Anybody want to have a go? Знаете ли вы? Are they saying it? Origin of the Species? Origin Species. Yeah. There's actually a bigger title. На самом деле, заголовок у нее более длинный. It is Origin of the Species by means of natural selection or the preservation of favored races in the struggle of life. Происхождение видов путем естественного отбора или сохранения благоприятных рас в борьбе за жизнь. That's the full title of Darwin's book. Это полный заголовок книги Дарвина. Many people don't realize that that's the full title. Многие люди не знают, что заголовок был именно такой. Now, Origin of Species actually didn't deal with human evolution. Книга, посвященная происхождению видов, она не была посвящена эволюции людей. That was the next book that he wrote called The Descent of Man. Это было в следующей книге, которую он написал. But in Origin of Species, he made way for considering human evolution in the last pages of his book. Но в этой книге «Происхождение видов» он в последних главах заложил фундамент для рассмотрения эволюции человека. This is what he wrote. Вот что он писал. В отдаленном будущем будет пролит свет на происхождение человека и его историю. So, Darwin was opening the door to say, I'm going to talk about humans next. То есть Дарвин приводил нас к тому, что дальше я буду о людях говорить. And then he wrote The Descent of Man. Потом он написал свою следующую книгу. And then he started talking about the differences between what he called races in humanity. И он начал говорить о различных расах, как он их назвал, в человечестве. Now listen very carefully to what Darwin says. Внимательно послушайте, что говорит здесь Дарвин. Go for it. Okay. На определенном этапе в будущем, измеримом несколькими столетиями,
По всему миру цивилизованные человеческие расы почти наверняка истребят дикарей и придут им на смену. Наряду с этим человекоподобные обезьяны, несомненно, будут истреблены. Вместе с тем разрыв между человеком и его ближайшими родственными видами будет увеличиваться, поскольку он будет происходить между человеком, находящимся в более цивилизованном состоянии, на что мы можем надеяться даже более. Now, just a couple of things here. Я хотел бы обратить ваше внимание на пару истин. Notice he is differentiating races and calling some savage. Обратите внимание, что он делит людей на расы и называет некоторых из них дикарями. He uses the term anthropomorphous apes. Он использует термин «человекоподобные обезьяны». That's basically human apes. То есть это люди-обезьяны. And he says there will be a wider gap. И он будет говорить, что будет большой разрыв. And he says, even as we see now, and here's what he shows. И вот что он говорит, мы будем наблюдать сейчас. Более развитым, чем белый человек и некая обезьяны, менее развитым, чем белый человек и некая обезьяна, столь же низкого развития, как бабуин, а не теперешним разрывом между негром или австралийцем, аборигеном и гориллой. Here's the point that he's trying to get across here. То есть вот что он хочет здесь сказать. That he believes the gap between the Aborigines in Australia Он считает, что разрыв между австралийским аборигеном and an ape-like creature и обезьяноподобным существом is bigger than the gap between Caucasians and Aborigines. больше, чем разрыв между белыми людьми и австралийцами. Do any of you want to say that about Aborigines in Australia? Хотите ли вы сегодня сказать такое об австралийцах? You know, that makes me mad. Знаете, меня это заставляет злиться. Some of those people are my friends. Многих из этих людей я знаю, они мои друзья. Don't forget, I come from Australia. Я из Австралии приехал ведь. In fact, he says this. Он даже более того говорит следующее. Sorry, he doesn't say this. We see this in our textbooks. Мы видим следующее в наших учебниках. Человеческие расы. В настоящее время на Земле существует 5 рас, высшая из которых белая европеоидная раса, представители которой это цивилизованные белыми жители европейского и американского континентов. These were in American textbooks in the 1900s. Это текст из американского учебника 1850-х. Now, I am not saying that evolution is the cause of racism. Я не хочу сказать, что теория эволюции привела к расизму. Ever since Genesis 3, there has been human hatred. Буквально в 3 главе книги Бытия мы видим ненависть людей друг к другу. In fact, Cain hated his brother Abel. Каин ненавидел своего брата Авеля. But evolution pours fuel on the fire of hatred. Но теория эволюции просто добавляет масло в огонь этой ненависти. In fact, one of the most famous evolutionists, Stephen Gould, На самом деле, Стивен Гул, один из самых известных пропонентов эволюции, he once wrote this. однажды написал следующие слова. Биологические аргументы в пользу расизма, вероятно, получили распространение до 1850 года, но они на несколько порядков увеличились после принятия теории эволюции. After Darwin's books, После публикации книг Дарвина racism had a new basis for its propaganda. расизм получил себе новый фундамент, на котором он мог строиться. In Australia, sadly, К сожалению, в Австралии there was a great massacre of Aboriginals. произошло просто вырезание аборигенов. They took their skeletons and put them in the museums in Britain Люди брали их скелеты и выставляли их в музеях Великобритании, to show evolving creatures. чтобы показать эволюцию людей. You know, does this fit with what we see in science, in observational science? Соответствует ли это тому, что мы можем наблюдать в экспериментальной науке? Actually, it's not even the Christians who are now observing this. На самом деле, сегодня это видят, замечают даже не только христиане. Even non-Christians cannot deny the observable data. Даже нехристиане не могут не согласиться с этим. Some of you may have heard of the Genome Project. Некоторые из вас, возможно, слышали о проекте «Геном». After the Genome Project, these are some of the things that were written about the discoveries. После проекта «Геном» было написано следующее о том, что было обнаружено. In the Genome Project, they put together a draft of the entire sequence of the human genome. В этом проекте
люди постарались записать весь генетический код человека And in understanding that, и попытаться понять его. the scientists unanimously declared that there is only one race, the human race. И проанализировав его, все ученые единодушно заявили, что есть всего одна раса, человеческая раса. Only one race. Всего одна раса существует. In fact, if you look at all of the differences between any one of us and any other person in this room, На самом деле, если вы посмотрите на различия между любым из нас и любым из другим человеком сегодня в зале, there is about 0.2% genetic difference between any one of us. генетическая информация у нас различается на примерно 0,2%. Now, if I look at the difference between one person and another person according to what people call so-called race, Если я посмотрю на разницу в генетической информации одного человека одной так называемой расы и другого человека из другой так называемой расы, they are only surface differences, и если я буду смотреть только на то, что видно глазу, like the shade of skin допустим, оттенок кожи or fat in the eyelids, или форма глаз, they range around about not 0.2%, but 0.01%. мы видим, что различия генетические не 0,2%, а 0,01%. Isn't that amazing? Неудивительно. And actually, the scientists said the problem is what we are programmed to recognize. И ученые эти заявили, это проблема в том, что мы запрограммированы пытаться увидеть в том, что мы наблюдаем. Here's something that I would like us to do. Вот что я хочу вам предложить сегодня. See this word races? Видите это слово «расы»? Got it? Поняли? There's no such thing as different races. Не бывает разных рас. There is only one race. Раса всего одна. If we had have held the Bible strongly and looked at the history in the Word of God, Если бы мы придерживались Слова Божьего и смотрели на историю, которая там записана, and believed that we all come from Adam and Eve, и если мы действительно верим, что мы все произошли от Адама и Евы, Christians would have already been in front rallying for getting away from this hatred in the world. то христиане бы сегодня были первыми, кто больше всех кричал бы: давайте избавимся от расизма, Knowing that we are only one race. потому что раса всего одна. There are different people groups, Есть различные народности, different cultures, различные культуры, but there is only one humanity, но человечество одно, the human race. человеческая раса. So, are there different colors? Есть ли разные цвета кожи? I want to put to you there's not even different colors. Я бы даже сказал вам, что нету разных цветов кожи. Actually, in Australia, we have a song about all of the children in the world, red and yellow, black and white. В Австралии у нас есть песенка о всех детях в мире: красные, желтые, черные и белые. But I want to put to you that there are not different colors. Но я бы хотел сказать вам, что сегодня, что не цвет кожи разный. We all have the same basic color. Цвет у нас у всех один. It's basically a brownish color. Это коричневатый такой цвет. And we get different shades of that color И мы имеем разные оттенки этого цвета through having greater or lesser amounts of melanin. в результате того, что у нас либо больше, либо меньше меланина в коже. And so you could have dominant genes, lots of melanin, recessive genes, less melanin. Если у вас доминантные гены, у вас больше меланина, если у вас рецессивные гены, у вас меньше меланина. So I wonder whether Adam and Eve had all dominant or recessive genes or a good combination of both. Поэтому вопрос, были ли у Адама и Евы только доминантные или только рецессивные гены, или комбинации тех и других? I actually believe they probably would have been middle brown. Я думаю, что у них была смуглая коричневатая кожа. So I want to get our terminologies right. Тогда давайте определимся с терминологией. Humanity has different shades, not different colors. У людей есть разный оттенок кожи, не цвет. There are different people groups, not different races. Есть разные группы людей, а не расы. We are all colored, not just some people. Мы все цветные, не только какие-то люди цветные. And we are all related to everyone, not just close family members. И мы все являемся отдаленными родственниками, не только с теми, с кем мы в одной семье состоим. There is not black, Нету чернокожих and there is not white. и нету светлокожих людей. This is white.
Это белый цвет. And if I or Vladimir turn this color, Если я или Владимир станем вот такого вот цвета, please call an ambulance. вызывайте скорую, пожалуйста. I believe Adam and Eve would have had an amazing variety in their children. Я считаю, что в детях Адама и Евы разнообразие было очень большим. And you know what? We see this same thing today, И на самом деле мы даже сегодня видим то же самое. where people come together with new combinations of already existing information, Когда муж и жена сходятся вместе, и мы имеем разные комбинации существующей информации, and then we see it in the next generation. и в следующем поколении мы видим это. Twins. Это близнецы. Grandparents from Jamaica, the other grandparents from Germany. Одни дедушка с бабушкой из Ямайки, другие дедушка с бабушкой из Германии. Or here, Или вот, тоже близнецы. or here. Или вот. And we could show many more examples of these. И мы можем показать еще больше примеров подобных. Our thinking needs to be on God's word. Наше мышление должно начинаться на Слове Божьем. So let me finish. Поэтому давайте я закончу сегодня. There is one biological fact. Есть один биологический факт. There is only one race. Все люди принадлежат к одной расе. Actually, both evolutionists and creationists are agreeing with that now. На самом деле сегодня даже и эволюционисты, и креационисты согласны с этим. But the Bible has always said that. Но отличие в том, что Библия всегда утверждала это. So God said to Abraham, Поэтому Бог сказал Аврааму: through you, through your line, all the families of the earth shall be blessed. в тебе все племена земные будут благословены. All of the different nations. Все различные группы людей. We are either in the first Adam, Мы либо в первом Адаме, we all come from the first Adam, мы все происходим от первого Адама. but unfortunately the first Adam sinned, Но, к сожалению, первый Адам согрешил. and we are all born in that sin. И мы все рождаемся в этом грехе. The first Adam became a living being, Первый Адам стал человеком. and in the first Adam we all die. И в первом Адаме мы все умираем. But in the last Adam, Jesus Christ, Но в последнем Адаме, в Иисусе Христе, who came into this world, который пришел в этот мир, born of a virgin, был рожден от Девы, in the line of humanity, был от рода человеческого, was not born in a corrupted state, не был рожден в греховном состоянии, lived a sinless life, прожил безгрешную жизнь and took the penalty of human sin on the cross for us. и взял на себя на кресте всю расплату за наш грех. And anybody who repents of sin and comes to faith in Christ can be saved. И все, кто покается в своих грехах и поверит в Иисуса Христа, будут спасены. And we are to go out into all the world, making disciples of all the nations, telling them this good news. И нам нужно пойти по всему миру и из всех народов делать учеников, рассказывая им эту благую весть. Let me say it another way. Давайте по-другому скажу. Go save your relatives. Идите спасать своих родственников. There is one biological fact, Есть один биологический факт, and there is a spiritual fact. и есть духовный факт. There are actually two spiritual races. Есть две духовные расы. And the difference is which direction the race is running. И вопрос здесь в том, в каком направлении направляется раса. You're either in Jesus Christ, Либо вы в Иисусе Христе сегодня, or you remain under the condemnation of the first Adam. либо вы находитесь под осуждением с первым Адамом. We need to have a new birth into a new spiritual line. Нам нужно пережить второе рождение, чтобы стать частью новой духовной расы. Jesus said this to Nicodemus. Иисус сказал следующее Никодиму: Unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. если ты не родишься свыше, ты не можешь увидеть Царствие Божье. Which spiritual race do you belong to? Какой духовной расе сегодня вы принадлежите? How do you look at your relatives? Как вы смотрите на своих родственников? And what's the most important thing to you about them? И что в них самое главное для вас сегодня? God bless you. Да благословит вас Бог. Спасибо большое, Стивен. Пока не так много вопросов поступило.
кроме тех, которые я ответил сам. Стивен, расскажите, пожалуйста, или объясните нам как-то популярно, как произошло распространение животных по территории суши после потопа. Ну, оригинальный вопрос звучал, каким образом собака приплыла в Америку. Okay. No, good question. Отличный вопрос. So, I think one of the most difficult aspects of that question to answer Я думаю, что самое сложное в ответе на этот вопрос actually also relates to Australia. Sorry? Actually also relates to Australia. На самом деле он связан с Австралией. If you look at Australia, it is isolated from all of the other continents. Если вы обратите внимание на Австралию, вы увидите, что она изолирована от всех остальных континентов. And it has a number of marsupials. You okay with that? Marsupials? No. Okay. It has a number of animals that are native to the Australian continent. Есть животные, которые существуют только на этом континенте. The most beautiful animals in all of the world. Самые прекрасные животные во всем свете. Kangaroos, koalas, Кенгуру, коалы wombats. и вомбаты. And so people are saying, how did they get to Australia? И люди задают вопрос, как они добрались до Австралии? Well, I would suggest to you that all of these animals were once in the Middle East. И я хотел бы сказать вам, что все эти животные когда-то были на Ближнем Востоке. Because that's where the ark landed, Потому что там был ковчег. on the mountains of Ararat. Ковчег остановился там на горе Арарат. And they came out of there and spread. Они вышли оттуда и распространились по всей земле. Now, over many years, animals spread into different areas. За множество лет животные распространились по многим регионам. There are some different models, Есть разные объяснения. but the creationists believe that soon after the flood came a major ice age. Но креационисты считают, что вскоре после потопа произошел длительный ледниковый период. Actually, the flood gave a wonderful mechanism for an ice age. На самом деле сам потоп стал отличной причиной и поводом для того, чтобы появился ледниковый период. So you have larger amounts of water accumulated in snow and ice on the north and south continents. Мы имеем большое количество льда и снега на северном и южном континентах. Lower ocean levels. Более низкий уровень океана. And so there's opportunity for land crossings. Поэтому больше возможностей пересекать континенты. Also, after the flood, some of the scientists, some of the creation scientists believe that there would have been large debris floating. Кроме того, после потопа креационисты, ученые считают, что было плавало много мусора. So across different shallow areas, it's possible that some animals could have even floated on floating forests at the time. Поэтому есть вероятность, что животные на этом мусоре переплывали большие расстояния. So there's a lot of models that are used to consider how the animals could spread across the continents. То есть несколько вариантов того, как можно объяснить распространение животных на все континенты. Actually, the water in the area between Australia and Asia is not that deep. На самом деле толща воды между Азией и Австралией не такая глубокая. So during an ice age, it does provide some possibility of travel through those areas. Поэтому, возможно, была такая возможность пересечь этот регион во время ледникового периода. But how come the Australian animals who have pouches, it's called marsupials, I don't know what the name is, but the Australian animals who have pouches have travelled the furthest to get to Australia? И каким образом сумчатые животные добрались до Австралии? Because they can travel while they are breeding their young because they develop in their pouches. Потому что по мере того, как они переходят на длительное расстояние, в сумке они могут вынашивать своих детенышей. So it doesn't surprise us that they're the furthest distance away. Поэтому нас не удивляет, что они больше расстояния могли физически пройти. Спасибо. Какое поколение не считается родственником
Как не жениться на сестре? What generation is? Какое поколение? Как понять, что ты не нарушаешь закон? I don't think anybody should marry their sister today. That's not the point I was making. Я не думаю, что кто-то вообще сегодня должен жениться на своей сестре. I think it would be very wrong. Don't marry your sister. Не женитесь, пожалуйста, на своей сестре. I don't need to say that again, do I? Не нужно между это еще раз повторять, правильно? Please don't do it. Пожалуйста, не женитесь на своей сестре. It's ever since Leviticus 18, so that's 4,500. Hang on, that's 3,500 years ago. Еще с тех времен, когда был дан закон, который мы прочитали сегодня в Левите, прошло примерно 3,5 тысячи лет. There has been a law not to do that. Этот закон был все это время, который гласит, что нельзя так делать. What I'm saying is it was only appropriate and not harmful before that time to be able to do it. То есть все, что хотел сказать, это что до того было нормально и не вредно, если такое происходило. So genetic mutations made it harmful. И в результате генетических мутаций это стало вредным. God's law made it immoral. И Бог в законе своем назвал это аморальным. Несколько вопросов на тему разделения материков. Был ли когда-либо момент в истории, когда материки были едины, вот так называемый Пангеи, который потом разделилась на материки? Yeah. Okay. Yeah, actually most creationists do believe that before the flood there was one big supercontinent. На самом деле, большинство креационистов действительно верят, что до потопа был один большой континент. Actually, evolutionary geologists and creation geologists believe that. На самом деле, и эволюционисты, и креационисты, геологи верят в это. Because we see evidence of continental drift, of plate tectonics. Потому что мы видим доказательства того, что были тектонические сдвиги, Of mountains being pushed up. горы поднимались. What we disagree on is the time factors of that happening. Все, где мы не согласны, это сколько времени это занимало. The creationists and biblical Christians, I shouldn't just say creationists, biblical Christians would believe that those factors happened as a result of the flood. Креационисты, и на самом деле не только креационисты, но верующие в Библию люди верят, что это произошло в результате потопа. And for the years after the flood. И после потопа следующие годы. Вопрос про Энди. Question. Как у Энди может быть меньше генетической информации, если у него столько же хромосом, как и у других собак? Yeah, actually, chromosome numbers is what makes a dog a dog. На самом деле, количество хромосом это то, что делает собаку собакой. But that's different to the variability within the genome. Это не то же самое, что вариативность внутри генетического кода. So I am not going to use the correct words to say the difference between chromosomes and the basic genetic code. Сейчас я для того, чтобы показать вам разницу между хромосомом и генетическим кодом, я неправильные термины буду So использовать. please excuse me, I'm a theologian, not a scientist. Поэтому простите меня, я богослов, а не ученый. But go on and read the articles on our website from our geneticist. Но, пожалуйста, прочтите статьи, которые наши генетики выложили на нашем сайте. And they'll talk about those differences in definitions. И в них будет говориться более научно об этой разнице. But the number of chromosomes, I believe, is what makes the kind the kind. Но количество хромосом – это то, что отличает виды от других видов. So Andy's a dog like every other dog. Поэтому Энди точно такая же собака, как и другие собаки. Just a very genetically inferior dog. Но с более бедным генетическим кодом. В какой момент и почему вымерли динозавры? Oh, thank you. Good question. Отлично, спасибо за ваш вопрос. So, how did the dinosaurs become extinct? The answer is we don't know. Каким образом вымерли динозавры? Ответ – мы не знаем.
We weren't around to see it. Мы не были там, когда это произошло. We know that they're not around living today that we can see. Я знаю, что сегодня мы не можем наблюдать их живущими, существующими до сих пор. I'm not expecting anybody to make any sightings. Я не думаю, что кто-то где-то может увидеть динозавра. But one of the things, you got many theories about how dinosaurs became extinct. Есть множество теорий о том, как вымерли динозавры. Some say a heat death due to solar flares. Некоторые говорят, что они умерли в результате вспышек на Солнце. Maybe you've heard of asteroids hitting the Earth. Может быть, вы слышали о том, что астероид упал на Землю. Here's one thing that many people won't consider. Но о чем люди обычно не задумываются? That they might have become extinct through human hunting. Это о том, что, возможно, на них просто охотились люди. Why won't people consider that? Почему люди об этом не задумываются? Because people don't believe that humans and dinosaurs ever coexisted. Потому что люди не верят, что люди и динозавры жили в одно и то же время. But I do. А я верю в это. And I think there's plenty of evidence that says that we did. И я думаю, что есть множество подтверждений тому, что действительно так и было. There are carvings on temples that are over 1,000 years old, and they look like Stegosaurus. Есть высеченные изображения на стенах храмов, которым несколько тысяч лет, и на них изображены стегозавры. There are paintings on ancient cave walls and other walls that show dinosaurs being painted around other creatures that we see today. Мы также находим пещерные картины, на которых изображены динозавры вместе с людьми. And these are all much older than the time when dinosaur bone excavation actually started. И все эти вещи были намного раньше, чем мы начали находить кости динозавров. Which is the mid-1800s. Что мы начали делать в 19 веке. I believe people saw dinosaurs. Я уверен, что люди видели динозавров. I can't tell you for sure how they became extinct. Я не могу вам сказать, как именно они вымерли. But it's not a mystery to me. Но для меня это не тайна. Because I believe animals become extinct all the time. We see endangered species lists. Потому что я знаю, что постоянно вымирают виды животных. У нас есть даже красная книга, где записаны такие виды. So it shouldn't be a big mystery. Поэтому тайны здесь нет. Noah and his family went on a boat. Ной и его семья зашли на ковчег. And I believe they took 2 of every kind of dinosaur onto that ark. И я верю, что они действительно взяли по 2 каждого вида динозавров на ковчег. Because we see dinosaur fossils all around the world. Потому что мы видим окаменелости динозавров по всему миру. That means they were around at the time of the flood to be buried by it. Это значит, что они должны были быть на этом месте, когда произошел потоп. But some of you are wondering, how do massive dinosaurs fit on the ark? Некоторые из вас, возможно, сейчас задаются вопросом, как эти огромные динозавры поместились на ковчег. Dinosaurs are reptilian. Динозавры — это рептилии. They hatch out of an egg. Они вылупляются из яиц. So I don't believe God brought fully grown dinosaurs to Noah to go on the ark. Поэтому я не думаю, что Господь привел огромных больших динозавров на ковчег. Probably brought young ones, small. Возможно, он маленьких динозавриков привел на ковчег. And the average size of the kinds of dinosaurs is about the size of a sheep. И средний размер динозавра примерно с овечку. Some were as small as a chicken. Некоторые были меньше, даже где-то размером с курицу. Only some grew very big. Только некоторые из них были больше. So actually, I believe when you look at all of those factors, Если смотреть на все эти факторы, it's quite easy for us to understand that dinosaurs and humans once coexisted. мы должны понять, что действительно когда-то люди сосуществовали с динозаврами. They're not around anymore. I believe they went extinct. Их сегодня не наблюдаем, я думаю, что они вымерли. There are dragon legends all over the world. По всему миру есть легенда о драконах. Dragons don't look like any other normal creature that we see today, Драконы не похожи ни на одно другое существо, которое мы сегодня наблюдаем. but they do look remarkably like dinosaurs. Но они очень хорошо похожи на динозавров. And so, one last thing, И еще одну вещь скажу. we have seen evidence of soft tissue and blood vessels in dinosaur bones recently. Мы недавно обнаружили мягкие ткани и кровеносные сосуды на костях динозавров. Soft tissue can't last for millions of years, folks. Мягкие ткани не могут существовать на протяжении миллионов лет. Those bones are not that old. Этим костям не столько времени. I don't think dinosaurs are a mystery at all.
Я не думаю, что динозавры большая тайна. У нас остается 2 вопроса. Спасибо, друзья, за все, что вы присылаете. Мы постараемся ответить на что-то еще в следующей сессии. Стивен, скажите, пожалуйста, что вы думаете о проклятии Ноем своего внука, сына Хама? Ной, дальше библейская цитата из Бытия. «Ной проспался от вина своего и узнал, что сделал над ним меньший сын его, и сказал: проклят Ханаан, раб рабов, будет он у братьев своих». Бытие, 9 глава, 24-25 стихи. Не является ли рабство и расизм следствием этого проклятия? Еще есть несколько вопросов относительно Хама. Являются ли так называемые африканцы или люди с темным цветом кожи потомками Хама? From Cana. Yeah, okay. So sometimes this is called the curse of Ham. Иногда это называют проклятием Хама. And I have that last name. Это, кстати, моя фамилия. So don't just walk around associating me with a curse. Поэтому не надо сегодня говорить, что на мне проклятие лежит. Actually, the question was right to define that it wasn't Ham that was cursed, but it was Canaan. На самом деле, хорошо, что сейчас вы уточнили, что прокляли не Хама, а Канаана. But I don't believe that's got anything to do with so-called race. Я не думаю, что это каким-либо образом связано с так называемыми расами людей. It's a judgment upon Ham's sin. Это суд, осуждение, которое Господь произвел над грехом Хама. And I think there's possibly more information to Ham's sin there than we really know. Я думаю, что есть и другие вещи, которых мы не знаем о грехе Хама. But no, we don't hold any belief that skin color has anything to do with a curse that God brought. Но мы не верим, что цвет кожи или оттенок кожи как-то связан с проклятием, которое было произведено. There are general beliefs that there are lines from Noah's sons that spread out with people groups. Существует поверье, что потомки разных сынов Ноя распространились по всему миру. And it's a possibility that Ham's line spread down through Egypt and into Africa. И действительно возможно, что потомки Хама через Египет в Африку мигрировали. But slavery and racism has nothing to do with that. Но рабство и расизм никак с этим не связаны. It has everything to do with human sin. Но связано это с человеческим грехом. Slavery and racism is stealing human beings and hate. Рабство и расизм – это кража людей, человеческих существ и ненависть к ним. That is a sin that those people who perpetrated it are responsible for. Это грех, за который те люди, которые совершали его, ответственны. It's not a sin that God is responsible for. Это не грех, за который ответственен Бог. Спасибо большое, Стивен. Друзья, у нас перерыв, мы немножко задержались.